Итак, всем привет, с вами, как обычно, я, Дар 2002. И сегодня я вас научу делать вот такой вот камин. Для этого нам понадобится бумага, фломастеры, клей, ножницы, карандаш, линейка и на всякий случай ластик. Мы строим вот такой вот прямоугольник, который его стороны равны 4 сантиметра на 2 сантиметра. Далее мы достраиваем все это, и у нас получается, что мы чередуем 4 сантиметра, то есть тут высоту здесь 4 сантиметра, поэтому давайте возьмем по-другому. 2 сантиметра, 1 сантиметр, 2 сантиметра, 1 сантиметр. Далее мы чертим маленький прямоугольник, которого его ширина равна сантиметр, а длина 2 сантиметра. И с одной стороны, и на этом прямоугольнике делаем штуки, с помощью которых будет все клеиться. Потом мы это дело вырезаем и делаем еще одну точно такую же деталь. Далее мы строим такую же деталь, только которая длина будет равна 3,5 сантиметра. И смотрите, до этой детали вот такой вот прямоугольник 1, а у этой детали его должно быть 2. То же самое вырезаем. Далее мы должны все 3 эти детали собрать. Итак, как это сделать? Берем одну деталь. Итак, взяли деталь и начинаем сгинать по всем вот этим вот линиям. Раз, два, три. И также сгинаем вот эти вот 4. Эту загинаем. 5, 6. Вот такая-то у нас с вами штука должна быть. Как это будет собираться? Вот этот хлястик двигается сюда. Вот это вот. Видите? То есть вот эти вот заправляются туда вовнутрь. Вот так. Вот такие вот вот у нас получается их вешники. А вот тут вот мы действуем абсолютно точно так же, только вот эти вот у нас по обеим сторонам будут. Итак, собираем. Итак, у нас получилось вот 3 таких колонки. Как-то будет крепиться. В общем, с одной стороны и вторая колонна сейчас. Вот так вот. И все это приклеено. Вот так вот у нас должно получиться. И чтобы сравнить, я этот камин сделала чуть поменьше. Далее мы раскрашиваем как хотим и прикрепляем заднюю стенку. А также не забывали сделать вот такие вот бортики. Вот такие вот 2 камина у нас с вами получились. Ладно, подписывайтесь на мой канал. Всем пока, с вами была я, Дар 2002.